Всех приветствую, на связи NBR Автопартс. У меня на фоне это Toyota RAV4, ASA 30. Проблема в том, что при езде, вот с водительской стороны, вот тут, отсюда исходит какой-то стук. Амортизаторы мы меняли недавно, в принципе. Амортизаторы менялись недавно, вот пыльник целый, но непонятно из-за чего стук. Я сейчас предполагаю, что это из-за опор амортизатора, чашки. Но в любом случае завтра у нас будет диагностика у СТОшника, и я покажу во время диагностики, в чем же все-таки была проблема. Давайте сейчас откроем капот и посмотрим. Сделаем визуальный осмотр. Подкапотное пространство чуть пыльное, не обращайте внимания. Ну, я думаю, визуально вообще нельзя понять. Ну так непонятно, но вот в этой стороне что-то стучит. Это точно. Будем проверять. Так, получается, я за рулем сижу. В машине все комфортно, в принципе. Только на кочках, на неровностях есть стук с этой стороны. Сейчас я попробую записать, наверное, неровность, когда буду ехать. И еще мне говорили, что у нее свечи давно не менялись. Завтра также свечи проверим. Что да как. Да. Но в принципе машина не троит, так обороты не скачут. И в этом плане все окей. Вообще не касается топика нашей проблемы, темы. Но я хочу сказать, что посмотрите на это. Какая же это красота и просто одно удовольствие ездить на таких дорогах. Во-первых, дороги очень ровные. И во-вторых, горы супер красивые. Если вы с Алматы, поставьте лайк. Если хотите в Алмату, приезжайте. Мы будем очень рады. Так, сейчас будут неровности. Этот отрезок дороги я, в принципе, знаю. Надеюсь, будет слышно. Вот. Надеюсь, вы слышали такой глухой стук с левой стороны. Вот. Еще раз было. Сейчас. Вот. Еще раз. Такой глухой стук имеется. Второй день. Сейчас вот еду в СТО. СТО. Посмотрим, как будет, что будет. Так, приехали мы, значит, в СТО. Сейчас будем смотреть. Нам нужен 16-й бокс. Ситуация пока такая. Так, заехали мы на подъемник. Сейчас будем машину поднимать, проверять. На самом деле амортизаторы мы недавно меняли. Они должны быть в хорошем состоянии. Но в любом случае проверим. Говорят, ПРЗ только-только начинает выходить из строя. Karol'dan.
Так, там внизу шумно, поэтому я сейчас здесь буду говорить. Ситуация такая, что опора амортизатора, чашка, она выглядит живой. Вроде там проблем ничего нет. Амортизатор, когда его до конца опускаешь, он только до половины выходит обратно. Такого не должно быть. Но мастер говорит то, что в некоторых хавчиках такое встречалось. Сейчас так получается, поставим чашки NBR-овские и амортизатор Сенсен. И посмотрим. Там, ну, чтобы сравнить чашки. Как NBR-овские, как свои родные. Может, там свои родные, что-то не то. Артикул вот такой. На АСА-30. NBR является эксклюзивным дистрибьютором амортизатора Сенсен на территории Казахстана. Вот опора амортизатора NBR-овская. Вот артикул. Да. Сейчас сравним визуально. Если я не ошибаюсь, там стоят оригинальные. Там заводы, которые стоят, их не меняли. И вот поворотный подшипник. В идеале менять поворотный подшипник вместе с опорой сразу. Сейчас мы тоже посмотрим. Может, у него поворотный подшипник тоже все нормально. Будем смотреть. Так, амортизатор Сенсен сравниваем. Шток выходит до конца. Он не застревает, как там. Вот. Насколько медленно, во-первых, выходит, во-вторых, оно застревает посередине. Скорее всего, это из-за амортизатора. Я понимаю, вы будете говорить, что нужно ставить к оригинал. Но Сенсен это амортизаторы, которые нормально ходят. За свои деньги, они стоят своих денег. И как компания, как дистрибьютор мы даем гарантию еще на них. Год, либо 50 тысяч километров. Так что на свою машину будем ставить и будем проверять. Так, получается, проблема, скорее всего, сейчас, по нашим предположениям, это в амортизаторе. Вот видите, шток до сих пор не выходит до конца. Надо ее вытягивать. Такого не должно быть. Будем ставить сенсеновские амортизаторы. Компания NBR Автопарс является эксклюзивным дистрибьютором Сенсен на территории Казахстана. Оптом, в розницу, по всем регионам. Так, и будем менять опоры амортизатора вместе. Потому что мастер сказал, что некоторые опоры, которые являются не очень качественные, они могут стук давать сразу. Поэтому, чтобы перестраховаться, мы будем менять опоры на NBR-овские. Мастер сам сказал, что NBR-овские лучше ставить. И будем менять амортизаторы Сенсен, опора амортизатора NBR. И будем смотреть. Ой, NBR-овские чашки в такой упаковке идут. Да. Резина тоже качественная. Ну, что я вам говорю, сейчас если проблема решится, то поймем уже. Сейчас будем ставить. Поставили мы, значит, новую опору амортизатора и новый амортизатор. Как я уже говорил, амортизатор Сенсен. И опора амортизатора у нас NBR-овская. Так, сейчас должно быть нормально. Еще сейчас хочу проверить свечи зажигания. Вот. Сейчас проверяем свечи. Просто машина не троит, ничего нету. Но просто мы хотим проверить свечи, потому что они давно не менялись. Если я не ошибаюсь, даже стоят оригинальные. Там пробег больше 200 тысяч километров. Мы пришли к выводу, что свечи не будем менять, потому что, да, там есть масляная линия, но зазоры все в норме, и таких визуальных прям проблем со свечами нет. И, в принципе, самое главное, что она не троит, ничего такого нет, нормально ездит машина. Так что свечи решили оставить. Если будут проблемы, то в будущем тоже будем менять и ставить уже NBR-овские свечи, тоже иридиевые, и, как положено, с гарантией.
Так, получается, мы эту сторону заменили. Сейчас сделаем круг по торговой площади. По кочкам проедем и проверим, стук пропал или нет. Угу. Вот лежачий спереди. Сейчас посмотрим. Нормально, стука нет, как раньше. Сейчас давайте еще раз посмотрим. Да, нормально. Раньше оно прям такой звук был. Такой. Я надеюсь, смог описать нормально. Сейчас еще раз лежачий проедем. Уже будет видно. Сейчас, если этот нормально проедем, разворот сделаем, все уж. Скажем, все окей. И там запчасти заберем. Да, нормально. Все, давайте сюда встанем. Так, в принципе, все нормально. Наша проблема решилась. Сейчас поедем, старый амортизатор заберем с чашкой. Вот пусть лежит. И поблагодарим мастера. С вами был NBR Автопартс. Ставьте только качественные запчасти. И всем ровных дорог. Счастливо.